Каждая пять этой земли уводит вглубь веков. Сколько бы их ни минуло, человек хочет знать, на какой земле он живет, как глубоко пустило корни дерево его жизни. И так же вечно надежда человека оставить свой след. Оставь свой след в чужой судьбе. Пускай же в память о тебе деревья весело шумят. Так в Адыгее говорят. Эти чезетку зрапуром вода выспал, а вот защитите во ужах, за чужин хайзар захотить. 60 лет назад посадил свое первое дерево старый адык. И первый колхозный сад растили его руки. Шумят теперь по всей Адыгее сады, тянутся к солнцу ветви, словно людские судьбы. Адыгея — малая частица огромной нашей страны. 5 земли, но множество их и есть наша великая Родина. Адыгейский поэт Хусен Андрухаев, герой Советского Союза, погиб, защищая страну. О нем слагают сегодня стихи. Мы сегодня собрались у памятника героя Советского Союза Хусена Андрухаева, чтобы сказать слова любви, уважения и благодарности. Никогда мы не виделись с ним, только жили под небом одним, только землю любили одну. Он земли не поднялся в войну. Не со мною он мчался в седле и на свадьбах плясал до зари. Все равно он мне брат по земле. Можно так говорить? Говори, ты мой брат. Ты мой старший и младший брат, и когда я мальчишкой играл в войну, ты ушел заслонить с собою страну, ты ушел, чтоб уже не прийти назад. Одна короткая жизнь. И не одна, а сотни, тысячи жизней. Поют о них и бурные речки, рожденные у ледников. Поют полынные степи. Не затем ли и родится человек, чтобы бросить в землю зерно, найти свой путь и сложить песню? Адыгея — начало Кавказа, предгорье, плодородная прикубанская равнина. Здесь, в Краснодарском крае, и живет народ, на долю которого выпали в прошлом тяжелые испытания судьбы. Советская власть не просто освободила адыга, она дала ему право на жизнь.
Тот, кто горечь прошлого изведал, новый мир еще сильнее полюбит. Новый мир и светел, и прекрасен, пригоршнями радость мы берем. Раньше каждый год был шагу равен. Каждый день наш — это шаг вперед. Хочешь узнать душу народа? Услышь его песню. Хочешь узнать характер? Войди в его дом. 100 лет живет на свете Мелеча Мирзановна Шашева, мать большой семьи. Сыновья уходили на фронт. Сыновья пахали первое мирное поле. Сыновья. Ее продолжение на земле. Ее праздник. Она говорит, что у меня прекрасная семья, хорошие невестки, сыновья. Когда мне нужно было помогать, я помогал им. А сейчас я, как княгиня, сижу и радуюсь жизни моих сыновей, внуков, правнуков, правнучек. Вот об этом говорит наша мать. Говорит наша мать. Поэт Исхак Машбаш гость. Но это обращение — дань уважения к главе рода, к семье Шашевых. Адыгейская семья всегда была многочисленной, но никогда такой единой. Новый добрый обычай разместил за столом стариков и молодых, женщин и мужчин. Есть среди них учителя, механизаторы, рабочие, студенты. Итак, от семьи к семье, от аула к аулу, от народа к народу. Мы так живем, откровенно скажу. 5 братей. Нас сейчас вот 5 братьев. Мы все живы-здоровы. Так, мать дома. Вот, уже 100 лет матерью. Ну, живем отлично. У нас каждый женился. И внуки есть, и внучки есть. У нас мы всегда коллективно, ну, друга понимаем. В колхозе. Мы вот 3 брата в колхозе работаем. А 2 брата сейчас в Майкопе работает, шофером в автоколонне работает. И вот у нас сыновые все работают как один. Ну, колхозы, ну, конечно, все работают. И внуки тоже так же работают, все работают. Вообще у нас безработных нет. Мать и Родина. Нерасторжимая эта связь давала солдату силы в бою, освещала надеждой самые трудные тропы, звала адыга на поле дел и забот его. Не просто отдает земля человеку свои богатства. Она платит щедростью за многотрудные заботы. Хлеб, рис, овощи, кукуруза, чего только не родит адыгейская земля год от года.
но бережет народ и то умение, что досталось ему от предков. Адыгейский сыр уносил с собой пастух на горные пастбища. Воин брал в поход. Сыр был пищей ребенка. Вкусный, замечательный, приготовленный очень хорошо. Сыр занимался у нас место такое, что первое место в Адыгее. Без него наши адыгейцы не могли жить, и сегодня имеем каждое семейство такой же сыр. Наверное, ферме кормит хорошо коров, Да. от хорошего продукции только можно ожидать хорошего продукта. Адык всегда понимал свои отношения с землей как терпеливое ожидание, как вечную зависимость от зеленого ростка. Будет так, как захочет земля, как велит ее сила. Теперь он научился управлять землей. На Майкопской опытной станции Всесоюзного института растениеводства, созданной академиком Вавиловым, выводят новые, более урожайные сорта овощей, плодов, зерновых культур. Отсюда их путь на поля области, на поля страны. Вырастить 2 колоса там, где рос один, напоить водой сушь смог человек счастливый, с душой земледельца и руками мастера. Тепло оставить дерево в саду деревьям тем, которым в жизни туго. Передают деревья красоту. В ладонях жизнь передают друг другу. Что есть умение рук человеческих? Передать тепло кусочку дерева, чтобы оно снова начало жить, проделав долгий путь по серпантинам горных дорог?
Во многие страны мира отправляется продукция адыгейской мебельной фирмы «Дружба». Что есть мастерство? Искусная строчка сварки или работа по металлу, который не знали прежде адыги? Сегодня они изготовляют точнейшие станки и станконормали, электротехническое оборудование, редукторы. И не в том ли главное достижение нашей жизни, что сутью повседневного труда стало мастерство? Розовые плантации, нежное убранство адыгейской земли. Десятки гектаров эфиромасличных культур выращивает совхоззавод «Элит». Всякое дело, доведенное до совершенства, и есть мастерство. А истоки его в простом и вечно живущем народном промысле. Что крыльями послужит человеку? Дорога, песня, мужество, судьба, тень дерева в степи, тепло ночлега, или помощь, или надежда на себя, не знаю, в чем его продлится имя, в колодце, что построил, или в стихах, каким лицом и чувствами какими ему остаться суждено в веках. Адыги рассказывают такую притчу. Узнал человек, что жить ему на земле 150 лет. «Зачем, — воскликнул он, — буду я дом строить, если жить мне так мало?» Другие 150 ты будешь жить в своих детях. Так сказал мудрец.
Легенда — верный спутник адыга. Слишком трудно ему жилось, и он мечтал о прекрасной свободной жизни, о светлом доме и счастливых людях. Они, эти люди, прокладывают новые дороги, строят дома, делают открытия. Один только аул Адамий назовет 20 имен ученых. А сколько талантливых людей делают станки, возводят кварталы, учат детей. Майкоп — новая песня адыга. Зеленые руки деревьев обнимают улицы и площади города. Майкоп — долина яблонь. Сколько я буду творить, столько меня будет волновать, откуда в моем народе это мужество и выдержка, человеческая гордость, радость жизни. Адыги могли шутить со смертью, но с жизнью никогда не шутили. Тембот Керашев, старейшина адыгейской литературы. Сколько судеб прошло перед писателем, радостью и горем прожгло его душу, чтобы были написаны книги, полные страдания и гордости за свой народ. Он вырастил богатый плодами сад. И, может быть, самое прекрасное дерево в этом саду — рассказ о свободной адыгейской женщине. От взгляда твоего растают в тучах льдинки, и теплые дожди прольются с высоты, а там, где пробегут за пальцами дождинки, мгновенно расцветут прекрасные цветы. Не стороной прошла, не просто подарила журчание ручья и полдень голубой. В зеленую весну меня ты превратила, над миром подняла поющую листвой. Перед тобой опять склоняюсь я, влюбленно, восхищенно, удивленно. Ты — тайна и разгадка бытия, как зрелый плод среди листвы зеленой.
Счастлив человек теплом родного очага. Счастлив народ в великой семье народов Советского Союза. Двумя высокими наградами удостоила Родина Адыгею: орденом Ленина и орденом Дружбы народов. Ты знаешь, что саженца ты должен вырастить. Старшему вот это дерево белоналив, меньшему грушевку, другому семереньку, чтобы широкий был, чтобы красота была. Есть чтобы урожай право жить. И жизни я скажу, я у тебя в долгу за это право. За свет и полдень, за дожди и травы, и за моей земли святую славу, за все, чем бесконечно дорожу.